Диван мы заказали у белорусской компании, он мега удобный, раскладной. Так как пространство небольшое, нам подошла французская лягушка открывания. Вот. И он просто невероятный. То есть он настоящий, скажем, дачный диван, который вот ты в него, он тебя всасывает. Вот я сижу, он прям меня съедает. И самое то около камина, вот. Да? Ножки да, повыше. безусловно, безусловно. Ножки, телевизор, камин, окошко со снегом, ну, либо... Цветочками. Летом цветочками, да, летом планируется это окно открывать, и вот чтобы дом плавно переходил в сад. Так, ну давай поговорим про камин. Так как все-таки это дом, а не квартира, то интересно о печи послушать. Не знаю, может быть, какую-то мудрость строительную. Мудрость в печи. Мудрость в печи – это, ну, так скажем, буржуйка. Вот. Она дает тепло, ничего отсюда не летит, не щелкает. Как видите, у нас даже паркетная доска рядом, да, то есть, ну, все безопасно, слава богу. Слэп, также есть слэп, что и стол ребята нам сделали вот такой, вписали в интерьер. Это французская буржуйка, ребята ее купили давно-давно, мне кажется, еще прям на стадии строительства. И вы ее строили. Что она дождалась своего, да, дождалась своего часа, она горячая. А дети есть в доме? Потому что аптечка внизу, буржуйка нагревается. Детей пока в этом доме нет. Вот, и животных тоже. Но все будет, но это гостевой дом, поэтому... У меня, Полин, еще вопрос. Да. На полу паркетная доска. Да. Дорого для дома или недорого? Или почему выбрали? Почему мы выбрали паркетную доску? Обсуждалось много разных вариаций. Просто положить доску, но она рассыхается и появляются щели. Вот, что неприемлемо. Потому что ребята любят опрятность, красоту, хотелось прям, чтобы и аккуратность. Дом был больше как квартира, да? Да. Вот я вижу, что все сделано так, как будто, если забыть, что это дом, да, не смотреть на стены. Совершенно, да. То есть это не дача, это не вариант, когда ты приезжаешь. То есть, ребята хотели, чтобы это был дом. То есть тут они приезжают с работы, да, и отдыхают, чтобы все было комфортно. То есть прям мы над этим работали. Поэтому инженерка, да, это ногам приятней, чем ламинат. Ламинат будет гулять, все-таки, опять же, деревянный дом, он дышит, он ссыхается, расходится. Каждый раз там какие-то мы новые находим щелки. Вот, поэтому, конечно же, сюда о ламинате речь не шла, там кварц-виниле тоже. Цвет пола, конечно, чуть-чуть мы прогадали, то есть он темный, на нем все видно. То есть волоски, царапинки, все-таки темный пол, наверное, на нем сразу все видно, пыль, все видно. То есть лучше делать светлое. Спасибо за этот комментарий, потому что из опыта все вот эти вот ошибочки, это очень круто.